Вы так устали от этого стука в рулевой системе, что решили поехать на ремонт рулевой рейки. До этого вы уже поменяли рулевые тяги и рулевые наконечники. Но и ремонт рулевой рейки ничего не решил. Я открою вам секрет, ребята. Мастера иногда ошибаются в диагностике рулевых систем. Проблема вот в этом малыше. Это карданчик рулевой колонки, которая никакого отношения не имеет к рулевой рейке. Ну, конечно же, имеет отношение к рулевой системе. Это два разных карданчика с абсолютно разных автомобилей. Но есть один большой плюс. У этих многих автомобилей крестовина этих карданчиков взаимозаменяемая. Снимаем рулевой карданчик, подбираем крестовину, ставим и наслаждаемся тишиной